В этой коробке мечта любой мамочки. Если ты тоже устала постоянно стерилизовать бутылочки в кипящей кастрюле, а наводить смесь по ночам — это отдельная боль, и я нашла решение. Заказала на Wildberries тот самый чайник-стерилизатор. Им можно подогревать детское питание или молоко, простерилизовать бутылочки, разогреть пюре, сварить кашу и яйца, а также вскипятить воду. Чайник держит оптимальную температуру в течение 48 часов, и у него многофункциональная панель. Простыми словами, он мой спаситель.